Всем привет, всем доброе утро. На часах уже 8:30. На улице пасмурно, такое небо темное, можно сказать. А на градуснике почти +5. Все, снега нет, ничего уже нет, грязь. Существенно потеплело, и снова нет мороза, нет снега. И такое впечатление, что пойдет дождь. Может быть и будет, потому как практически на каждый день передают то ли дождь, то ли мокрый снег. Теперь плюсовая температура будет долго. Ну, так передает прогноз погоды. Птички сегодня спокойные, потихоньку прилетают, кушают. Я думаю, пару раз насыплю сегодня, и им хватит. Особо рассказывать сегодня нечего. Ночь в городе прошла спокойно, слава богу. Я ничего не слышала. Как обычно, говорю, кто-то что-то на окраинах может и слышит. У нас ничего слышно не было. О чем не скажешь за другие города, потому как посмотрела новости. Снова обломки, снова куда-то что-то попало, горят дома. В общем, зашла в новости и вышла. Все то же самое. В принципе, вчерашний день тоже у нас был не ахти. Люди без стекол остались. Ну, вот такая сейчас жизнь. Страшная. Сегодня у нас много дел с Андреем. Машина сегодня у нас. Нужно Бусю отвезти, постричь когти, потому что уже как лезвие. Воды набрать, в магазин съездить, в аптеку съездить. В общем, сегодня много-много нужно всего сделать. Андрей хочет капусты наквасить, а для капусты нужно найти саму капусту. Ту, которую нужно. В магазинах, сколько ни смотрим, вся зеленая, вся тугая. Для квашения такая капуста не очень. Поэтому, если уже и брать, то нужна беленькая, хорошая. Найдем ли мы ее? Вот в чем вопрос. Ну, посмотрим. Кто ищет, тот всегда найдет. Хочу купить еловые веточки и поставить у мамы в спальне. Потому что здесь все украсила, а в спальне ничего. Нет маленькой елочки. Если бы была небольшая елочка, можно было бы поставить. Но я хочу ветки. Как в прошлом году в вазочку поставила, нарядила, и мама любовалась. Все то, что нужно, сейчас запишу на бумажке, потому как обязательно что-то забуду. Вчера немножко ошиблась в видео, когда сказала, что регистрация на памперсы для взрослых до 18:00 сегодняшнего дня. На самом деле до 12 часов. То есть сегодня регистрация заканчивается в 12 часов дня. Я написала в первом комментарии, что ошиблась. Ну вот говорю и сегодня. Кто еще не зарегистрировался, есть возможность до 12:00. В сегодняшнее видео добавляю повтор рецепта приготовления очень вкусной куриной пастромы. Готовится совершенно просто. Получается очень вкусной. Я ее готовлю постоянно. И на праздники, и не на праздники. Показывала уже, конечно, не один раз, но еще раз показываю для тех, кто не видел, кто пропустил. Попробуйте, приготовьте, тем более идут праздники. Это очень вкусная закуска. Кому интересно, смотрите дальше. Готовить особо мне сегодня ничего не нужно. И борщ есть, и вчера готовила картошку толченку. Ничего нет картошки. Ну, то есть или мясное что-то нужно, подливку какую-то сделать. Ну, это, я считаю, ерунда. Делается быстро, поэтому сделаю. Уже туда, к вечеру. Вчера думала, что дорисую
свою картину. Вот это только-только. Но остались еще некоторые мелкие частички, то есть еще на сегодня. Ну, надеюсь, что сегодня я ее уже разрисую, а завтра вам покажу. Не хотела показывать заранее, думаю, уже когда будет конечный результат, нужно еще гирлянду прикрепить. И уже когда будет в полном виде, тогда уже вам покажу. Потому что кто-то меня спрашивал о картине, почему я давно о ней не говорю. Потому что, друзья, разукрашиваю каждый день. И вот это только сейчас я ее заканчиваю. Настолько сложная. Я думала, перед этим были сложные картины. Но такой сложности еще не было. Честно скажу, если бы я знала, что картина настолько долго будет разрисовываться, я бы, наверное, выбрала другую. А с другой стороны, сейчас думаю, а может быть и хорошо. Столько дней как бы занята была, отвлекалась. Но, конечно же, очень плохо для зрения. Когда человек хорошо зрячий, тогда ничего. А для меня, конечно, сложно. Ну ничего. Все сложности мы преодолеем. Также с этой картиной. Уже заканчиваю. Сегодня там все вот эти точечки, участочки, которые я пропустила, сегодня дорисовываю. И картина будет готова. Буду делать куриную пастрому. Одну целую грудку или два вот этих вот, две половинки филе из грудки, без кости, я буду мариновать в молоке. Наливаю в миску молоко, добавляю соль, специи, ну, желательно для курицы, черный молотый перец. И выкладываю в это молоко вот эти половинки филе, две половинки филе. Оставляю в холодильнике на 3-4 часа. Теперь куриное филе я сложила валетом друг на дружку. И перевязала вот так вот веревкой. Сейчас я его немножко обсушу еще салфетками. И смажу подготовленной смесью. Смесь, смотрите. Чайная ложка растительного масла, чайная ложка паприки, чайная ложка меда, 2 чайные ложки соевого соуса, пол чайной ложки приправы для курицы и чайная ложка лимонного сока. Сейчас еще добавлю 2 зубчика чеснока сюда. Хорошенько смазываю курицу подготовленной смесью и оставляю на пару часов. Несколько раз за это время пастрому я переверну. Помещаю куриную пастрому в форму, застеленную бумагой. Духовка разогревается. Ну что, друзья, вот такая вот красота получилась. Пекать пастрому нужно 25-30 минут при температуре 220 градусов. Затем духовку нужно выключить и оставить пастрому внутри духовки с закрытой дверцей еще на 20 минут. Сейчас она остынет. Наверное, еще положу ее в холодильник, чтобы хорошо подостыла. Потом буду нарезать. Очень красивая. Я порезала. Смотрите, какой разрез. Какая же она нежная, какая она сочная и какая она вкусная. Я уже кусочек попробовала. Сейчас попробую еще. Смотрите, какой разрез. Абсолютно не сухая, хотя это филе куриное. Тает во рту. Сочная, сочная. Друзья, рекомендую всем. Это очень классная штука. Ее можно вот так вот готовить и утром использовать на бутербродики вместо колбасы. Очень вкусно. Можно на праздничный стол. Обалденная. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно. Сейчас нигде ничего не слышно, но сирена, по-моему, гудит. Всем тихого дня, всем до вечера.